На открытии выставки фонды картины галереи пополнились прекрасной работой. Художники Андрей и Марина Борис подарили картину «Прогулка романтиков». С первого взгляда она кажется загадкой, но только на первый взгляд. Ведь сам жанр фэнтези-арт предполагает, что каждая работа – это соединение несоединимого. Здесь сталкиваются времена, персонажи, символы. Откуда рождаются эти образы? Это личные какие-то переживания, это путешествия, которые вдруг рождают такие моменты. Это какие-то просто фантазии, или это не из ничего. Зритель сам должен разобраться и найти что-то свое. Например, это самое настоящее лукоморье, хотя кот-ученый ходит не по золотой цепи, как у Пушкина, а играет на шотландской волынке. И много тут таких сказочных котов. Это любимый персонаж Марины Борис. Ну вот она, избушка на курьих ножках. Именно такой она предстает в воображении современного человека. Это сказка 21 века, и она окружает нас. На сам жанр фэнтези-арт оказали влияние такие великие мастера, как Леонардо да Винчи, Ван Гог, Рерих, Врубель, Альбрехт Дюрер, не говоря о современных художниках, которые и создают историю своего жанра. Мне нравится этот жанр, он дает большие возможности для фантазий. С детства увлекался сказками, потом научно-популярной литературой. Мне чем чуднее, тем интереснее. И в то же время не из потолка, а какой-то смысл и идея всегда присутствует. Кстати, Марина Борис заканчивала Федоскинское училище, занималась иконописью, и все это живет в ее полотнах. А Андрей заканчивал Строгановское художественное училище. Здесь его любимый персонаж – барон Мюнхгаузен. Талантливый выдумщик, фантазер и художник. Он как будто создан для фэнтези-арт. И многое-многое другое можно открыть для себя здесь, на выставке «Сказки у камина». Она будет удивлять нас до 21 марта.